Олег, ты на ПЦ прикинешь тогда? Весной текущего года в рамках совместных учений с Филиппинами США разместили в этой стране, как было сказано, на временной основе ракетной системы средней дальности собственного производства. При этом какой-либо информации об их последующем вывозе с архипелага публично озвучено не было. В результате появления американских РСМД наземного базирования в Азиатско-Тихоокеанском регионе все это не способствует поддержанию там стабильности, лишь подогревает гонку вооружений, повышает уровень конфликтности и ведет к нарастанию стратегических рисков. Официальное Токио сознательно, в том числе в информационном поле, нагнетает ситуацию вокруг Тайваня и таким образом пытается оправдать свой курс на форсированную милитаризацию страны, наращивание военно-технического сотрудничества с Вашингтоном. Мы неоднократно предупреждали японскую сторону, что если в результате такой кооперации и на ее территории окажутся американские ракеты средней дальности, то это будет представлять реальную угрозу безопасности нашей страны, и мы будем вынуждены предпринимать необходимые адекватные шаги по укреплению собственной обороноспособности. Мы к этому относимся как к безумию. Это абсолютное безумие, которое, с одной стороны, навязывается западниками определенной части политического, ну, я не могу сказать слово истеблишмента, вот этой вот шайки на Украине, наускивают, проплачивают, так сказать, надрючивают их на эту тему, используют в качестве некого фактора, некой, иногда даже какой-то мотивационной части. Я ж не знаю, к чему эта мотивация, к самоубийству, что ли. Но так или иначе мы это все фиксируем. Это некая стимулирующая для Запада такая вот пропагандистская идея, которую они подбрасывают киевскому режиму периодически. Мы позитивно смотрим на любые соглашения, потенциальные или заключенные, которые позволили бы
остановить маховик насилия, прекратить кровопролитие в Ливане, предотвратить дальнейшее увеличение, расширение боевых действий, но они должны быть реально действующими. И мы уверены, что для устойчивой военно-политической стабилизации и в этой стране, и в регионе в целом требуется справедливое, комплексное решение, которое обеспечивало бы баланс интересов, равную безопасность всех вовлеченных в конфликт сторон.